Ваха! Встречайте! Зал открыли, и трех не минуло. Я думаю, его через раз тензни откроют. Я вообще на пришла. Так, стоп, вы зачем на сцену с планшетами вышли? Вы слышите? Это рак на горе свистит, а значит архитекторам пора шутить. Поехали! В жизни архитектор так часто слышит слово "передел", что в результате это отразилось на его быту. Папа, папа, подвизики я рисунок нарисовал. Переделывай. Папа, папа, смотри, какую я татуху сделала. Переделывай. Дорогой, у тебя дочь! Если вы не знаете, что приготовить девушке на романтический ужин, приготовьте ей курсач. Для початку вкидаем рефератик с интернету. Потом. Обсмажуємо це в соку висмоктаному з пальця. І залишаємо настоюватися до дедлайну. Але ж, панове, не забуваємо про основний інгредієнт. Це вода. І головне не переборщити. А Ой, переборщив. Добрый вечер, паны. Здравствуйте. Как ваше ничего? Да ничего, потихоньку идет. А спонсоры этой миниатюры ⁇ туалеты актового зала. Туалеты актового зала. Туалеты актового зала. Почувствуй дружескую поддержку. А теперь мы хотели бы представить вам эволюцию студента архитектурного факультета. Итак, первый курс. Я поступила на архитектуру. Теперь я самая модная. Второй и третий курс. Ты в какие у нее А какие пышные ордера! А какие консоли выбирающие! А какие вытягнутые цоколи. Я без их нарисовал бы. Четвертый курс! Четвертый курс! Четвертый курс! Ребята, где Леха? А Леха на работе! Так вот, о чем мы? Каждый по-своему смешон, а по-нашему нет. Для вас выступала команда архитектурного факультета «Ваха».